Вы думаете, это бэкстейдж модного нынче показа? А вот и нет. Это модное плетение волос 2010. Коса издавна зашла в моду как вариант укладки длинных и средних волос. В этом сезоне она актуальна как между стилистами популярных показов, так и между звездными модницами. Сегодня вам не нужно волноваться о петушках и выбившихся прядях. Плетеная креативная массовая волнение на голове – вот настоящий тренд лета 2010. В этом году, как и в прошлом, очень модное плетение. Мы можем наблюдать даже плетение на каких-то фэшн-показах в Милане, в Париже. Очень-очень-очень много используется плетений. Это плетение, оно более вечернее. Те плетения, они как бы на каждый день, как бы уже под одежду под стро... мастера подбирали эти плетения. Вот. Обладательница роскошных волос имеет все шансы неустрашимо плести роскошную лохматую косу и быть в топе. Главное правило – свобода в волосах. Словно сам ветер искусно поработал над вашей прической. Актуальными остаются косы как из трех, так и из четырех прядей также популярны сейчас так называемые корзиночки, рыбьи костички, всецело убранные заплетенные волосы. Вариантов очень много: с лентами, с их отсутствием, а еще многообразные рельефные, гофрированные плетения на всех волосах. Это плетение у нас было на основе нескольких кос, пяти кос, в которые мы по вплетали, вплетали фатин потому что это очень-очень актуальная тема в этом сезоне. Прическу можно использовать как для выпускного балла, потому что элементы фатина, они напоминают банты, банты для выпускниц, или ту же невесту, которая вот может использовать фатин вместо, вместо фаты. Мне очень понравилась моя сегодняшняя прическа, и я считаю, что с такой прической можно выделиться из толпы. Ну что, вам нравится? Мне да. Не будете экспериментировать и пробовать новые модные тенденции в прическах.